у нас в країні демократія, але я вважаю, чесно кажучи, що це не повагою, тому що це можна зробити в перерві і зачитати всі ваші... Э, Здравствуйте, мене звати Сергій Макарєєв, регіональний представник всеукраїнської сети людей, живучих в Сиджі Донецької області. На цій сцені присутствують представники учасників замістительної терапії, люди, живучі в Сиджі, громадянське обов'язку. Ми обращаємося з обращенням, ну, обращення громадянського обов'язку. Ми заявляємо, конференція, яка проходила под названием «За житя разом» провалена. Конференция, которая стоила 2,5 миллиона гривен. Конференция, которая заказывала жизнь вместе, но мы не вместе. Цель, которую преследовала конференция, диалог между властью, гражданским обществом и врачами, не достигнута. Нас игнорируют министр здравоохранения Зиновий Мельник, министр по делам семьи, молодежи и спорта Равиль Савиуллин, Председатель Верховного... комитета Верховного Совета по вопросам здравоохранения Татьяна Бортеева, Секретарь СНБО Раиса Богатырева. Уполномоченный Верховного Совета по правам человека Нина Карпачева. С трибуны нам говорят ложь. На самом же деле таблеток нет. Больницы закрывают. Квалифицированных врачей мало. В тюрьмах умирает. Туберкулез и гепатиты не лечат. У нас забирают метадон. И этот список бесконечен. В нашей стране люди молча живут, молча инфицируются и молча умирают. Власть говорит об открытости, но мы по-прежнему говорим со стеной. Из-за вас через пять лет нам придется учить детей жить с пандемией. Цель этой конференции не достигнута. Она будет достигнута только тогда, когда власть выйдет на диалог с гражданским обществом. Thank mm -hmm. you. Mm -hmm.